Привет, комрады! Хотел показать, как правильно зажигать костер зимний из 3 бревен. В интернете, увы, у всех этих интернетных гуру, выживальщиков, беда с этим. Они аккуратно раскладывают растопку по всей длине бревен и аккуратно ее зажигают. Вот этого делать не нужно, потому что это очень глупо. Это напрасная трата сил. Что нужно сделать? Зажигать нужно в одном-двух местах. Вот видите, я положил возле конца бревен вот большую кучу веток, зажег ее, а в остальном я не положил ничего. Почему я это делаю? Потому что вот достаточно зажечь только бревна с одного конца, ну, может быть, в двух местах. Желательно зажигать так, чтобы направление ветра совпадало как бы с движением огня. И вот под тот конец, куда будет двигаться огонь, куда дует ветер, если он есть, в данном случае у меня есть, в ту сторону немного, я вот подложил небольшую деревяшку, чтобы бревна так лежали под наклоном. Это делается для того, чтобы огню было, так сказать, лучше, удобнее, проще подниматься вверх по бревнам, а не лезть вниз. Поскольку вниз, как мы знаем, костер идет несколько хуже, чем вверх. И вот зажег я только в одном месте. Тепло уже пошло. Сразу огонь не разойдется по всей длине. То есть это еще и небольшая экономия времени, небольшая экономия дров. Что просто дольше будет костер гореть. А если бы вы возились вот по всей длине, зажигали, то вполне возможно, чтобы у вас сразу костер просто не зажегся бы никак, ни в каком виде. Потому что бревна могут быть чуть сыроваты. Например, была оттепель, а потом ударил мороз. Или просто там дерево чуть было под наклоном. Ну или недостаточно оно просохло, на корню пока стояло. Ну что-то может быть. То есть вот эта вот слабенькая такая прокладка по всей длине, она может не привести ни к тому, ни к чему. К тому же, когда вот ее делают, частенько и не хватает воздуха для того, чтобы нормально разгорелся. Ну, я, может быть, прошу прощения, повторяюсь, как обычно я довольно часто делаю. Вот зажгли, то есть с одного конца, огонь идет вверх, ветер, может быть, немного туда сдувает, и порядок. Вот эти вот аккуратные выкладывания, это просто аккуратные выкладывания растопки, это просто признак интернетного гуру, который делает все красиво, но трудоемко и неправильно. Все, комрады, пока. Заходите еще кое-что расскажу.